Здравствуйте, мои друзья! Сегодня с вами Татьяна Каталымова, и сегодня хочу с вами поделиться буквально вот история, которая произошла у меня прям дня два назад, наверное. У меня на консультации была девушка, и мы с ней достаточно долго работали, потому что я посмотрела и по Ведопульсу проблемы, да, и эмоциональное состояние. И вы знаете, пока мы с ней вот начали общаться, она вроде как не кашляла. Потом, как только затронули вот проблемы, которые связаны с психологическим уровнем, да, и я слышу, она стала кашлять. И кашляет очень часто. Просто, вы знаете, даже разговаривать сложно. Я понимаю, что что-то надо делать. Что я сделала? Я вот свой способ теперь использую очень часто. Я думаю, что, может быть, вы его тоже уже попробовали. Я пошла на кухню, взяла растительное масло, которое пахучее, да, нерафинированное. И половину ватного диска, вот так диск взяла, просто разорвала его пополам, и полностью я его смочила растительным маслом достаточно обильно. И капнула туда масло фенхеля. Ну, наверное, у меня не одна капелька, а пару капель получилось. Ну, достаточно одной. И я прихожу и говорю: так, давай вот что сделаем. Возьмешь вот этот вот смоченный половинку ватного диска и куда-то поставишь, где тебе удобно, хоть за щеку, хоть с этой стороны, хоть вот здесь, где тебе удобно, вот здесь, прям, понимаете, в рот, чтобы ты почувствовала, как вот это растительное масло начинает потихоньку стекать по задней стенке глотки, потому что я понимала, что кашель такой достаточно поверхностный. И он более, я бы так сказала, знаете, психосоматический, потому что мы затронули проблему, когда человек пришел на новую работу. Ну, вроде там все хорошо, понимаете, там все люди устраивают, да, зарплата тоже устраивает, но внутреннее ощущение дискомфорта человека не покидает, потому что до этого он работал на себя. Это была, ну, понимаете, работа, которая позволяла управлять своим временем. Когда захочешь, тогда и работаешь, и делать любимую работу. Вы понимаете, меня что удивило? Что практически почти сразу кашель прекратился. И я не рискнула орегано, потому что я думаю, ну, человек для меня новый. Я не знаю, как откликнется на орегано, потому что орегано – это то, что работает с негативом. Не только на физическом уровне, но на уровне эмоциональном, то есть убирает негатив наш, который у нас внутри есть, и окружающее пространство как бы становится для тебя не таким опасным, да, не таким бьющим тебя в какое-то больное место. И я думаю, здорово, хорошо сработал. Прям сработал фенхель прекрасно, потому что я уже его использовала в рекомендациях, когда человеку нужно было защитить свое пространство, когда человеку нужно было сказать «нет», когда идет на него давление, когда нужно было выразить свои эмоции. Потому что вот у девушки, которая ко мне пришла, у нее, ну, я же вижу по состоянию здоровья, я вижу, что гормональный фон снижен, то есть эндокринная система не дает те энергетические посылы, которые она должна давать в организм. И я вижу, что бронхолегочная система прямо тянет на себя, и это выражается в большом количестве процентов по меридианам, которые я вижу. И я понимаю, что эта проблема связана, конечно, с работой желудочно-кишечного тракта, но в первую очередь это все равно наше эмоциональное состояние. Так что, дорогие мои друзья, обратите, пожалуйста, внимание на фенхель. Кажется, такое простое масло, это монокомпонент, да, делается только из одной травки, да, фенхель всем известен, да, он прекрасно работает на желудочно-кишечный тракт, он прекрасно работает на детоксикацию, выведение, я вообще его очень люблю назначать,
потому что он идет для всех конституций. Он работает прекрасно как компонент, который является тем компонентом, который включает детоксикационную систему. А это сейчас в нашем мире очень важно, чтобы в первую очередь не наполнить себя там витаминами, минералами, микроэлементами, а дать возможность очиститься, очистить печень, очистить почки, очистить кишечник. Но самое главное еще, знаете, это работа на эмоциональном уровне. Это, знаете, на тонком плане фенхель, можно сказать, это ответственность. Ответственность, которую я беру на себя за свое здоровье, за общение в кругу, в котором я общаюсь. Это может быть на работе, это может быть в семье. И вполне вероятно, у человека может быть ситуация такая, что ему некомфортно, а он боится обидеть другого человека и не говорит. Понимаете, вот она, щитовидная железа. И не говорит то, что он думает, то, что он хочет сказать. Потому что девушка мне прямо так и сказала. Ведь подходит ко мне директор и спрашивает: у тебя все хорошо? Все тебя устраивает? Она говорит: да, все устраивает, все хорошо. А внутри-то, знаете, душа протестует, она не хочет, ей здесь некомфортно. Вот, и вот пошли проблемы. Она говорит: я кашляю уже 3-й месяц, и ничего с этим сделать не могу. И представляете, да, вот фенхель, буквально человек немножко подержал во рту, я вижу, кашель этот уходит, и она просто, мы с ней дальше разговаривали, и за все время, пока у меня была консультация, получилась очень большая, где-то мы 3,5 часа точно мы с ней работали, она практически вообще не кашляла. То есть это говорит о том, что внутреннее состояние человека откликнулось на эти мысли, и только остается выстраивать эти шаги, чтобы убрать эту ситуацию, когда ты не можешь сказать то, что ты хочешь, и ты не можешь выразить свои мысли так, чтобы понять, куда я хочу, что я хочу. Поэтому вот эта фенхель, ответственность, это колоссальная вещь, которая очень хорошо работает. Ведь, знаете, в Древнем Риме воинам, когда им нужно было идти на битву, когда нужно было пройти какие-то сложные переходы и так далее, им давали фенхель, потому что он давал силу, он давал энергию. Вот поэтому я вам рекомендую обратить внимание на это масло. Ну и естественно, что я рассказываю только о маслах, которые производит компания доTERRA, потому что гарантия безопасности и чистоты компания обеспечивает сертификатом CPTG. То есть это сертификат чистого терапевтического класса. То есть это лечебный класс, который работает на всех уровнях. Вот, мои дорогие, я думаю, что вот эта информация будет вам полезна, потому что сейчас достаточно много людей, которые зависимы от отношений, не могут сказать что-то. Есть, знаете, определенные навязчивые страхи, может быть, страх темноты, может быть, страх закрытого пространства или страх высоты, какие-то страхи. То есть фенхель помогает, знаете, преодолевать слабости характера и, знаете, дает энергию для жизни. Вот, что бы я сказала. Всего вам доброго, мои дорогие. Если видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Кто хочет со мной работать на уровне контакта в моей команде, мы работаем во всех отношениях, и по бизнесу, и по здоровью. Бизнес не может идти, если ты не разбираешься в том и не понимаешь целенаправленно, как работают вот эти волшебные эфирные масла. Всем всего доброго, хорошего дня. Желаю вам здоровья, уверенности в себе и ответственности за свое здоровье. Всем всего доброго, всем пока-пока.